Итак, друзья, Geely Atlas лишился половины комплектации и турбированного мотора объемом 1,8 литра. И перед тем, как рассказать все подробности, если вас не затруднит, поставьте лайк и поделитесь этим роликом в соцсетях. На данный момент это очень важно для продвижения канала. А также, если вы здесь впервые, можете подписаться на канал, буду очень признателен. И мы начинаем. Как сообщили на днях отечественные эксперты, было выявлено, что покупателям больше недоступны версии Geely Atlas с турбомотором 1.8, выдающим 184 лошадиных силы. На данный момент доступны только атмосферные моторы объемом 2 и 2,4 литра. Для 2-литрового мотора доступна механическая коробка передач, а для мотора 2.4 доступен автомат. На данный момент известно, что сборка версий с турбомотором практически полностью приостановлена на заводе BelG, но сами производители пока воздержались от комментариев. Но таким образом получается, что Geely Atlas стал дешевле в сравнении с ноябрем. Сейчас кроссовер можно приобрести в топовой комплектации за 1 миллион 850 тысяч рублей. В прошлом году ценник топовой комплектации был дороже на 100 тысяч рублей. Кроме мотора 1.8, топовая комплектация лишилась и одной интересной функции, которая давала возможность задним пассажирам управлять положением переднего кресла пассажира. Возможно, данная опция посчиталась не столь необходимой, при этом за счет этого удалось удешевить модель. Как уже стало известно, Geely Atlas постепенно должен уйти с российского рынка, и его заменит Geely Atlas Pro. В общем, получается, что сейчас по цене топовой Lada Vesta можно приобрести Geely Atlas. А что вы думаете по этому поводу? Очень хорошо было бы обсудить эту информацию в комментариях. Поэтому давайте пообщаемся и подискутируем. Также буду рад, если вы перейдете на канал для просмотра других роликов. И, конечно, приглашаю подписаться на канал и нажать на колокольчик. До новых выпусков!